Пока не собираюсь, но жизнь покажет. Вообще нет, но если будет угроза оккупации, то да. На данный момент, конечно, не планируем, но будем смотреть все по ситуации. Ну, живо. еще не обстрелы. Очень страшно. На данный момент не планирую. Но если будет ситуация, ситуация то а Планирую. Планую. А, умовы хотелось бы недорогое жилье, но комфортные условия и работа, чтобы было. Нет, пока не планируем. Вы спрашиваете у меня, что я буду ехать? Нет, не буду. Я тут прожила 83 года. Мой, мой дедушка тут живи, продедушка. Ну, пока никто ничего не думает. Ну, мы лично не собираемся туда город Нет, я не планирую никуда ехать. Я буду в городе. Мы никуда не собираемся ехать, потому что, извините, везде жилье дорогое, вы два пенсионера. Нам не за какие деньги ехать этот самый, если везде дорого сдают жилье. И, во-первых, ты заранее не знаешь, куда тебе ехать, где есть свободное жилье. Вот. Надо всю жизнь наживали, как говорится, да? Хочется уехать совсем. Ну и дальше. И куда ты со всем этим? С холодильниками, с кондиционерами, со всем, с телевизорами, со всем этим уехать. Куда можно уехать? Конечно, если уже сильно придавит, прижмет, как в других городах, как в Бахмуте, Часовьяре, да, придется. А так пока мест не планируем. Звісно, планую, бо дуже жахлива, дуже жахлива в у місті. У мене в эвакуации донька с онукою наверное, поеду до, до них.